Вот так на рыбалочку, на лодке, рыбаки, на веслах, с удочкой. Вот. Ловись, рыба большая и маленькая. Волжский осетр попадись. Здесь причальная стенка. Паром ходит на другую сторону. Кстати, можно с удочкой постоять, только у меня наживить нечем. Наживку что-то я не приобрел. Вот такие плавучие краны стоят. И дальше там толкачи, буксиры. А на той стороне населенный пункт. Что-то Красный называется. Забыл, как называется точно. Вот. Это река Волга. Вот возвращаются рыбаки на катере. Видно, да? Быстро идут. Тоже стояли, рыбачили там на фарватере. Сейчас возвращаются домой. Наверное, с уловом.